Хьюстон. Хьюстон, у нас проблема. Только давай без лжи во спасение, иначе сразу отбой. Все будет хорошо. Самое дурацкое утешение. Гораздо лучше. Я не знаю, что будет дальше, но проживу это вместе с тобой. У нас проблема, Хьюстон. Мы взрослеем, грубеем, с головой уходим в быт. И это давно доказанная теорема. Нет ничего больнее пропасти между тем, кто ты есть и кем хочешь быть. Мы взрослеем, Хьюстон, реже чувствуя, реже плача, чаще оставляем все на автопилоты. Мне страшно, Хьюстон. Ты лишь представь, что лет через 20 кто-то устроит разбор мной невыполненных полетов. У нас проблема, Хьюстон. Мы уходим в сны, запираем двери. И для этих сюжетов реальность — фон. Но нужно идти. Несмотря на то, что в тебя не верят. Ведь песня остается песней. Даже если ее записали на диктофон. У нас проблема, Хьюстон. В новом мире нет места для сказок и бабочек в животе. Ждать счастья или не ждать? Вот в чем дилемма. Но тот, кто однажды увидел солнце, сможет выжить и в темноте. У нас проблема, Хьюстон. У нас проблема который год. У нас проблема. Мне дико пусто. Но я верю, Хьюстон, что все пройдет.